Нужно поскорее найти выход. Твою же... Что за шум? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. Что за шум? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нога! Кто там шумит? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нога! Что за шум? Ну, вроде все на месте.
Нет. Ты что там шумишь? Месте. Твою же. А что за черт? Долбаный компрессор. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Твою же. А что за черт? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте.
Проклятие. А что за черт? Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Долбаный компрессор. Давай. А ну живо, открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Нога! Думай быстрее.